А зараз мова піде про теніс, такий на собі своєрідний тенісний додаток до програми Спортивний тиждень розпочнемо ми з розмови про харківський центр «Унікорд». Це дійсно незвична досить організація і у тенісі, і у спорті, створений на базі спортмістечка Харківського держуніверситету. Тут поєднується і великий спорт. І масовий. Ну, слід зазначити, що саме в Унікорті тренуються три Дмитра. Чемпіон країни Дмитро Поляков, призери чемпіонату країни Дмитро Костін і Дмитро Пономар. Працює тут згуртований і дуже висококваліфікований колектив. На чолі з одним з тренерів збірної команди Радянського Союзу Валерієм Бурком. Кваліфікація у тренерів дійсно найвища. Ну і приємна подія сталася нещодавно. Тут введено в дію один з кращих, напевно, і у Європі критих тенісних комплексів. Це е, унікальна споруда, яка містить чотири тренувальні і два змагальні корти. Побудована вона за індивідуальним, індивідуальним проектом і на сьогодні практично, принаймні у нашій країні, немає собі аналогів. Таким чином, центр «Унікорд» зараз може вважатися лідером українського тенісу, як за результатами, так і за своїми загальними можливостями. Особливо пишається у центрі і своїм клубом, тенісним клубом, де, до речі, ви бачите унікальна колекція спортивних трофеїв, створена ще Валерієм Бурком та його вихованцями. А ось інтерв'ю з Валерієм Бурком та директором спортшколи Михайлом Франком. Валерий Владимирович, мы поздравляем вас, ну, можно сказать, с введением уже в строй теннисного дворца и с выходом центра «Уникорд» на проектную мощность, если так можно сказать. Вот вчера французская делегация, а накануне у вас, я знаю, были англичане, оценили ваш центр как соответствующий европейскому уровню и даже немного выше, по их словам. Ну вот, если можно, немного истории. Как все начиналось в наше непростое время для строительства? Сложно отвечать на эти вопросы, хотя так или иначе мы потихоньку на эти вопросы отвечали и в репортажах, и писали о нашем центре, и в газетах, пресса украинская, центральная, харьковская. Вы знаете, история очень простая, китайская, с терпением, чего сейчас не достает очень многим людям в первую очередь и предприятиям, наверное, и обществу. В 1959 году студенты университета построили стадион, тот, на котором мы сейчас находимся. Здесь было футбольное поле, баскетбольные, вы, наверное, если не помните, то, наверное, знаете Конечно, эту историю, волейбольные и теннисные площадки, небольшое легкоатлетическое ядро. То есть все было нормально, но хозяева оказались сожалению нерочительными и стадион постепенно пришел в запустение Упадать. да это был пустырь вы тоже напомните да, как бывший студент и это я тоже помню вот ну и теннисисты которые имели три корта решили потихонечку так сказать завладеть ну, разбазаренным хозяйством мы э, приобщили к себе э, баскетбольные площадки на которых в последнее время тогда по сути дела, бегали ребятишки, буцали, как мы выражаемся, футбольный мяч, словесно припирались, мягко говоря, и так далее, и тому подобное. Стало у нас уже шесть кортов. Потом еще три волейбольных площадки были переделаны, переоборудованы в теннисные. Это девять. Потом пришла пора и пустыря, который назывался футбольным полем. Еще пять площадок, итого 14 открытых кортов. Но это не все. Мы понимали, что давая форы в половину года всем теннисным центрам страны, без теннисного зала, без теннисного дворца нам не обойтись. Но то, что стала понятна необходимость... Еще не значит, что можно построить. Ведь так непросто сейчас у нас что-либо построить, тем более в спорте. Да, ну вот я думаю, Михаил Ильич немножко дополнит наш разговор. Я думаю, что Прежде всего и самым главным, наверное, было то, что...